Добрый день, дорогие друзья! Я рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня мы с вами будем убирать осенний декор. Начинаю я с кухни, и я снимаю все свои осенние украшения. Я цепляю обычные крючки за колечки гардины и начинаю вешать декор. Вешается все очень быстро и аккуратно. Очень давно я делала вот такую вот готовую уже гирлянду из еловой ветки. Я все приклеивала на горячий клей-пистолет. И теперь добавляю еще немного золотых шаров. Все края елочной гирлянды я расправляю. Вот такая вот красота у меня уже получилась. И по чуть-чуть начинает добавляться новогоднее настроение. Арку перед входом на кухню я также хочу украсить елочной гирляндой. У меня вот такая вот вторая часть, идентична той. Крепить я буду на вот такие вот крепежи. Я их покупала в магазине «Все для электричества». Не знаю, как они называются. И я буду их крепить при помощи крепкого двухстороннего скотча. Я уже протела стяжки, вот так вы видите. Потом это будет прикрепляться еловая гирлянда и крепиться. Давайте я вам покажу, как это будет. Крепится все достаточно легко и не надо делать лишних отверстий в стене. Входную часть у меня будет украшать венок в бело-голубой тематике. Осенние я снимаю, и вот такой вот готовый у меня тоже. Я давно его делала, веночек вешаю на дверь. Здесь у меня гирлянда, которая работает от солнечной батареи. Я ее снимаю аккуратно, стяжки также убираю и убираю мою осеннюю композицию. А цепляю уже другую, бело-голубую. Ее я тоже делала своими руками. Несколько лет подряд у меня, конечно, была другая композиция. У меня заснеженная белая еловая ветка с красно-золотыми шарами. В этом году я поняла, что она мне надоела, и мне нужна композиция другого цвета. И теперь возвращаем на место нашу гирлянду в виде сосулек. Все аккуратненько расправляем. Вот такая вот композиция дверная у нас с вами получилась. В зале у меня стоит электрический камин, и его я буду украшать так же, как и елку, фиолетово-зеленой тематики. Еловая ветка будет держаться при помощи вот таких вот кухонных крючков. У меня самая обычная еловая ветка, ее длина 5 метров 70 сантиметров. Ее я сначала решила собрать вдвое и переплести. А на Wildberries я купила вот такую вот фиолетовую искусственную ленту эвкалипта. Ссылочку на нее я оставлю под видео. Я ее примерила, и она оказалась чуть длиннее, поэтому я решила расплести свою еловую ветку и в одну длину ее прикрепить, а концы подогнуть и сделать их чуть пониже. И теперь я начинаю аккуратно крепить, скрепляя между собой еловыми ветками наш эвкалипт. Все достаточно легко крепится, так как наши еловые веточки закреплены между собой на проволоке. Я также приблизительно вставляю искусственные ветки кипариса и потом добавляю, конечно же, гирлянду из звезд. Ее я снимала с кухни и решила добавить сюда. Здесь, мне кажется, она будет очень красиво смотреться.
После этого вставляю золотые ветки. Их я также красила сама. А потом у меня была высушенная гипсофила. Ее я также добавляю на нашу еловую композицию на камине. Теперь возвращаю на место часы. И вот такие вот у меня подсвечники с искусственными свечами. И, конечно же, устанавливаю мои домики. Но они мне показали, что они должны быть чуть повыше, поэтому под низ я подкладываю обычные деревянные брусочки. И потом я решила добавить еще серенькую елочку. Вот такие вот новогодние украшения у меня появились уже в доме. Подписывайтесь на канал и обязательно пишите в комментариях, понравилось вам или нет такое украшение.